Друзья, время 7:30 утра, была первая поклевка, и мы поймали вот такую щучку. Итак, друзья, всем доброе утро. Мы сегодня приехали с братом снова на рыбалку. Рыбачить будем на реке Битюк. Расставились, как обычно, по темну, поставили 20 жерлиц. И, как вот вы в начале ролика видели, была уже сработка, щука в районе 2 килограмм есть. Это хороший знак. Вот. После этого же у нас уже были несколько сработок, но, к сожалению, холостые. Будем продолжать рыбачить. Ну а пока мы ждем очередных поклевок щуки на жерлицы, поищем плотву на мормышку. Пойдемте. Итак, друзья, небольшое видео включение. Хочу показать место, где мы сегодня рыбачим. Как мы уже ранее говорили, что рыбалка наша проходит на реке Битюк. Вот такое вот здесь место. Данное место мы очень любим. Часто сюда приезжаем рыбачить. Рыба здесь разная. Щука, окунь, плотва, лещ. Красиво очень. Во-первых, с двух сторон находится лес. Сейчас вот пошел небольшой снежок у нас. Вообще передавали как бы метель. И вот как мы видим, смотрите, вот здесь вот уже вода. Лед где-то толщиной сантиметров 8, наверное. Местами там 6 даже. Но мы совсем близко к краю не ставим жерлицы, там лед совсем уже тонкий. Поэтому где-то вот от середины поставили. В общем, на двоих 20 жерлиц зарядили. Так, продолжаем рыбачить. Друзья, вот очередное видео включение. Хочу показать, как изменилась погода. Только что вот где-то час назад я стоял на этом месте, да, и делал свой репортаж. А теперь посмотрите, такой вот видеообзорчик делаю. Снег вообще лютейший, все хлопьями летит, заметает. От этого настроение ничуть не ухудшается. Продолжаем рыбачить. Брат там ловит плотву. Я периодически хожу, проверяю жерлицы, но сработок пока нет. Такая плотвичка поклевывает. Снова плотвичка радует нас поклевками. Как видите, пошел снег, а как правило снег — это
Плотвиная погода. Друзья, как известно, каждая рыбалка индивидуальна, не похожа друг на друга. И сегодняшняя рыбалка была не исключением. Мы рыбачили на очень сильном сломе погоды. Утро было тихим и почти без ветра, с плюсовой температурой. К обеду пошел сильный снег и сильный ветер, и температура постепенно ушла в минус. Поэтому щука порадовала всего лишь один раз рано утром. В течение дня были сработки жерлицы, но они были, к сожалению, холостые. На этот раз порадовала плотва, которая исправно клевала практически весь день. В целом, рыбалкой мы очень довольны, как говорится, кайфанули по полной. Ну что же, вот такая у нас получилась рыбалка в первых числах февраля. Спасибо, что вы были с нами. Всем удачи, пока. Увидимся на рыбалке.